Сегодня хочу вам показать камин Элеон. Шикарный такой монументальный камин, у которого много дерева. Есть декоративный камень по периметру очага. Если посмотреть на него спереди, такой же у нас уже есть. Но это если спереди. А сейчас внимание. Та-дам! Заказали угловой вариант. Это очень большой камин для углового варианта. Мы всегда стараемся предупредить покупателей, когда хотят заказать угловой камин, особенно большой, что это такая довольно громоздкое изделие. Там за углом можно спрятать человека, можно спрятать сейф с деньгами, если, конечно, они у вас есть. Да ладно! Покупателей с деньгами мы любим, потому что они покупают хорошие, дорогие камины. И что я в тебя стал сразу такой влюбленный? Не забудьте по данному поводу поставить вот такой вот лайк. А также, если мы заговорили про деньги, не забудьте, пожалуйста, подписаться на наш канал. Подписчикам делаем хорошие скидки. Да, гладко рассказываешь. Дальше. У угловых каминов главный показатель, чтобы он у нас не находил, например, там на дверь или на окно, это катеты. Это вот от кончика угла и сколько у нас идет по стенам. В данном случае при ширине камина спереди 1,60 м, катеты получается по 1,10 м. Но еще обратите внимание, что если смотреть на угловой камин сверху, он идет не как треугольник, а как пятиугольник, такой вот домик. И вот эти части, то есть тоже имеют какую-то глубину. В данном случае примерно 26 сантиметров. И вот когда вы будете выбирать размер углового камина, всегда прикидывайте, как это у вас встанет, да, в вашем помещении. Как обычно, ссылка на этот камин будет внизу под видео. Показываю пальчиком, кто не разбирается. А также будет ссылка на все другие камины из серии Элеон. Там же внизу будет мой телефон. Зовут меня Антон. Звоните, пишите. Мама дорогая? Нет, Что? из министерства. Из министерства. Да? Всегда вам подскажу. С 9 утра до 9 вечера на телефон отвечаю. Все мы с вами выберем, какой вам нужен камин, какой очаг, какой размер. И сделаем вариант, который вам нужен. А что, так можно было, что ли? Спасибо, что посмотрели. Ждем ваших заказов. Всего вам доброго.